Жизнь в Лондоне после переезда из небольшого города Германии. Что изменилось? В этом видео я сравню эти две страны и два формата жизни по 6 важным пунктам. Цены на продукты, школы и образование, бюрократия, доставка, инфраструктура, атмосфера, люди и даже уровень стресса и с какими сложностями мы столкнулись. Мы переехали в Лондон 3 месяца назад и до этого почти 2 года жили в Дюссельдорфе. Это два абсолютно разных формата жизни и иммиграции. Тем интереснее разобраться, кому подойдет жизнь в крупнейшем мегаполисе Европы, а кому в спокойном городе Германии на 600 тысяч жителей. Если вы планируете переезд, это видео убережет вас от разочарования. Если не планируете, просто будет интересно заглянуть в чужую иммиграцию. Ну и в конце я обязательно скажу, где мне нравится жить больше и не жалею ли я о переезде и об эмиграции вообще. Поехали! Первый пункт для сравнения – это бюрократия. Бюрократия в Германии – это вообще национальная черта. Англия же меня поразила своей цифровизацией. Здесь вообще нет привычных карточек ВНЖ даже. Есть только цифровая виза и личный аккаунт на сайте правительства. Мы не были ни в одном государственном учреждении с момента переезда. Все от визы до страховки оформлялось либо автоматически, либо через интернет. Даже интернет я подключила сама, просто следуя пошаговой инструкции онлайн. Никто не приходил домой, все быстро, удобно, без ожидания. Кстати, если вам интересно, как мы вообще обустраивали квартиру в Лондоне с нуля, посмотрите вот это вот видео, ссылку оставлю в описании. Для сравнения, в Германии, чтобы оформить любой документ, нужно было идти лично в какое-то учреждение, брать талоны, записываться, ловить термины. В некоторые учреждения, чтобы поймать термин, нужно вставать вообще в 6 утра. Поэтому моя оценка по комфорту в плане бюрократии и цифровизации: Германия, наверное, получает у нас 2 из 10 баллов, а Англия 9. Но я расскажу еще и веселую, но и в то же самое время стрёмную историю. При переезде нам скинули ссылку на некую систему, называется Натили. Там ты просто на сайте регистрируешься, вводишь свой адрес, свои данные. Ты можешь просто через этот сайт полностью перерегистрировать на себя воду, электроэнергию, установить себе, настроить автооплату, автосписание. Когда я пыталась подключить интернет, выбрав тот пакет, который мне нужно через Тили, и, в общем, в итоге у нас разговор длился 45 минут. В конце этого разговора он начал меня спрашивать девичью фамилию моей матери, просил меня прямо на телефоне ввести номер своей карты, просто набрать клавишами. Я подумала, что вдруг я нашла какой-то не тот телефон, вдруг это мошенническая вообще какая-то схема. Испугалась, меня трясло, я кинула трубку. Все эти 45 минут, которые мы с ним разговаривали, просто пошли на смарку. Но самое смешное, что, оказывается, действительно это не было никакой мошеннической схемы. Так реально подключает интернет. То есть ему нужно полностью собрать данные о моей квартире, с девичьей фамилией моей матери, для того, чтобы потом это было моим паролем в случае, если я свяжусь с этой компанией по какому-то экстренному случаю, у меня что-то будет там не работать. В общем, и действительно оплата первых 5 фунтов, то есть некая вот эта фикса за то, что тебе вообще пришлют модем и будут делать установку, она вот так производится клавишами через телефон, ты набираешь свою карту. Короче, я очень сильно перетряслась, испугалась, но все закончилось хорошо, какая-то не мошенническая схема. Напишите в комментах, сталкивались ли вы с таким и как вообще, было ли вам стрёмно или нет. Следующий пункт – это доставка, режим работы магазинов и удобство жизни в бытовых вопросах. Кто живет в Германии, знает, что вне зависимости от города в воскресенье все вымирает, открыты только ларьки. В целом в Германии очень ценится труд, как ночной труд, так и вообще, поэтому тут нет привычных русскоязычным сервисов 24/7. Лондон – это мегаполис со всеми вытекающими. Тут уже нет такого внимания к work-life balance, но в этом есть и плюсы. Например, мой миксер, тот самый, про который я рассказывала в видео про переезд, доставили уже на следующий день после заказа. Мебель, посуда, техника – все приходило максимум за 5-7 дней, все в наличии, не надо заказывать, ждать неделями. Плюс здесь магазины работают даже в воскресенье, пусть не до позднего вечера, но все равно это спасение, потому что в Германии все закрыто, и в субботу магазины просто ломятся от людей, которые закупаются на неделю вперед. Поэтому по удобству лично я Германии, небольшому городу, ставлю 3 из 10, Лондону и Англии 8 из 10. Кстати, если вам нравится такой формат
И вообще вас интересует контент про иммиграцию и путешествия, поддержите видео лайком и, конечно, подписывайтесь. Я много рассказываю про сам переезд, адаптацию, жизнь в Лондоне и снимаю красивые видео про путешествия. Оставайтесь со мной. Ну что, давайте перейдем к продуктам и ценам на них. Продукты в Англии стоят примерно так же, как в Германии, но сюрприз-сюрприз, не в евро, а в фунтах. То есть это автоматически делает все дороже на 12-18% в зависимости от курса. Но при этом честно скажу, что некоторые продукты здесь вкуснее. В Англии, как и в Германии, отличный выбор продуктов для диабетиков, худеющих и вообще для всех, у кого особые пищевые привычки. В Германии мне тоже очень нравились продукты, и я вообще не понимаю всеобщего хейта, на который часто натыкаюсь в соцсетях по поводу продуктов в Европе. На мой взгляд, можно найти очень качественные, это зависит от супермаркетов, от рынков, где вы закупаетесь. И мне есть с чем сравнивать. Уровень качества продуктов в Европе, в Великобритании намного выше, чем средний уровень качества в России, например. Так что моя личная оценка: продукты в Германии 8 баллов, продукты в Лондоне, в Англии поставлю 7 из-за цен. У нас тут покупки из Marks & Spencer. Вообще, это довольно дорогой магазин, закупаться там каждый день. Стоит ли, если аналогичное, можно все купить в Сейнсбери подешевле, но иногда хочется туда зайти, полакомиться какими-то вещами, которых просто нет в других магазинах. Есть некоторые наименования, там, фруктов, овощей, которые реально в Marks & Spencer вкуснее. И это ощущается, это стоит своих денег. Ну и плюс вот сейчас мы были просто рядом с этим магазином и решили немножко там купить еды. Сейчас покажу, что мы купили. Так, вот такой набор продуктов у нас стоит 90 фунтов. Надо сказать, что очень вкусные заготовки и удобные у Marks & Spencer, и иногда можно взять, это экономит действительно время на чистку, нарезку и так далее. Лазанья, я ее не пробовала, попробую, но выглядит очень аппетитно. Естественно, целиковая манго намного дешевле, но опять же хочется вот взять и быстро съесть, поэтому взяли полакомиться. Вот это я обожаю, это не супер полезная вещь, она довольно жирная, и состав у нее не скажи, что супер хороший, но это очень-очень вкусно, именно вот с апельсином и паштет из утки. Очень хочу, сейчас прям сделаю себе бутерброд с хлебом. Хлеб вообще не люблю белый, но я взяла, потому что дочка уговорила. Индюшачья вот такая грудка, она тоже довольно дешевая, но она вкусная. Готовые блюда. Это здоровая такая курочка с рисом, 375 калорий всего. На случай, если не будет времени готовить. Так, обожаю чизкейк, плюс я еще люблю лемон-тарт из Вейт-Роуза, просто мне вот вкус этот очень нравится, но вот это тоже очень вкусно. Ягоды. В Великобритании очень вкусные ягоды по сравнению с Германией, ты прям ощущаешь разницу. В Германии клубника тоже вкусная, но вот на вот этих ягодах, на малине, ежевике, голубике прям чувствуется разница. Вот такая упаковочка у нас семги стоит 10 фунтов, здесь 4 порции, и она была по скидке еще. Это белая рыбка, 5 с чем-то, по-моему. Лазанья, например, большая порция стоит 9 фунтов, что интересно. Вот по скидке 4 штучки сальмона, да, лосося. Это хлеб, вот, например, фунт 35. Манго нарезанный 5. Лимонный чизкейк вот этот 6 стоит. Ну и в целом можете поставить просто на стоп, поизучать чек, что конкретно сколько стоит. В телеграм-канале могу закупку эту выложить просто для того, чтобы те, кто сравнивают цены, могли сравнить. Но вообще это большой довольно объем. Но такой же объем примерно в Сейнсбери вышел бы на 75 бы фунтов. Вот. Как вытащить из духовки что-то горячее, стоит прихватки, и ты просто купила миллиард друшлаков, но не купила прихватку. Давайте я сейчас покажу лайфхак. Значит, открываем это все очень-очень осторожно, подставляем доску и щипцами вот так перетягиваем это все и ставим сюда. Вы великолепны.
Ну или не забудьте прихватку в магазине купить. Следующий пункт — это социум, атмосфера и вообще люди. Знаете, что меня очень порадовало в Англии? Мне кажется, что люди здесь как будто более расслаблены, и это очень противоречит образу чопорного англичанина, который сложился в нашей голове. Это чувствуется во всем, в поведении, в одежде, в уличной музыке. Мы вот с Ренатой очень радовались тому, как танцевал этот дедушка под Аббу. Представить такую картину в Германии тяжеловато. При этом люди еще очень приветливые и готовы помочь. Например, нас сразу же пригласили на день рождения в первый же день, как Рената пошла в школу. Пока иду 3 минуты до следующего магаза в чарити-шопах, расскажу про дни рождения. В общем, мы когда жили в Германии, Ренату не приглашали на день рождения за все время, пока она училась, ни разу одноклассники. Здесь она пришла, ее сразу пригласили 3 детей. Здесь просто принято, я так понимаю, приглашать вообще всех одноклассников. Ну или там только девочек, или только мальчиков, в зависимости от того, как ребенок хочет. И еще здесь принято сразу говорить свой виш-лист. То есть я спросила, что подарить. Мне прям скинули виш-лист на Амазоне, очень удобно. Я, конечно, думаю о том, что нам тоже это предстоит в марте. Ходит легенда о том, как сложно забронить что-то в Лондоне под детский день рождения и сколько это стоит. Еще я часто сталкивалась в Англии с тем, что незнакомые люди предлагали свою помощь по своей инициативе. Например, наш сосед помог мне затащить мебель. В Германии я, кстати, никогда не сталкивалась с негативом или дискриминацией в свою сторону. Немцы тоже были доброжелательными, и соседи в том числе. Но, знаете, в Англии это ощущается как-то мягче, теплее. И, возможно, это мое субъективное ощущение, поэтому давайте оценка. Германия — небольшой город, уровень доброжелательности 7 баллов, Англия, Лондон — 9 баллов. Ну и, наверное, важный пункт, про который стоит сказать: в Лондоне отличные шансы найти себе русскоязычное комьюнити. Я буквально в первой неделе уже встретилась с иммигрантским местным комьюнити, где тоже есть блогеры, какие-то творческие люди, продюсеры. В общем, если вы такого ищете, то, конечно, в небольшом немецком городе такого нет. Следующий пункт — школа и образование. Тут я оговорюсь, что моя дочка ходит в школу совсем недолго, всего 3 недели. Я пока не вижу принципиальных отличий между школами в Германии и Англии, по крайней мере, если говорить о начальной школе. И там очень мягкий подход, оценок нет, дети пишут карандашом, чтобы можно было легко исправить. Домашка есть, но совсем чуть-чуть, ее делают на продленке в основном. У каждого есть еще индивидуальный план на неделю. Даже если кто-то не успевает, все равно успеет сделать минимум, и будет такое чувство приятного достижения. Обучение очень сильно завязано на игру, интерес, познание мира. Например, дети там бабочек ходят, выпускают, наблюдают, как они из куколок вылупляются. Никто не культивирует конкуренцию, никто не делает результат самоцелью, нет никакого давления, все построено просто так, чтобы ребенку нравился процесс обучения. И моя оценка с этой точки зрения: и Германия, и Англия по 10 баллов. Отвела я дочку в школу, первый день, и иду сейчас в центр Ричмонда попить кофе, и там есть у меня еще всякие дела. Что меня поражает, я иду по огромному лугу, это Питерсхэм, по-моему, Meadow. Можно, оказывается, совместить ритм большого города и деревеньку. То, что мне всегда хотелось, иметь близость к природе, но при этом все-таки жить в большом городе с доступом ко всем благам цивилизации, с хорошей инфраструктурой и так далее. А пока Ричмонд мне очень нравится, и мне очень подходит как район. Я без коннекта с природой вообще просто загибаюсь, у меня сразу очень мало энергии становится. Кстати, вне зависимости от районов, почти в каждом районе в Лондоне есть парки, очень зеленые, с потрясающими лужайками, фермами с лошадьми, контактные зоопарки, поля. При этом, если хочется культурной движухи, ты просто садишься на поезд, и там через 30, максимум 40 минут ты уже где-то в каком-то музее, театре, на выставке, все под рукой. И здесь выступают гениальные актеры, они здесь даже и живут, поэтому, конечно, культурная жизнь здесь очень богатая. В Германии у нас тоже было ощущение природы, мы жили в Дюссельдорфе, прямо рядом с парком, в принципе, очень зеленый и чистый город.
Но спустя какое-то время лично мне там стало немного скучно, потому что, конечно, культурную жизнь с лондонской не сравните в плане спектаклей, в плане музеев. Поэтому, если для вас это ценно, как для меня, то, конечно, Лондон — это очевидный выбор. Моя оценка: Германия, небольшой город, получает 6 баллов, Англия, Лондон — 8 баллов. Итак, давайте подведем итог в этом батле. Я сравнила две страны, два образа жизни и две эмиграции. Лондон, Англия и Германия, Дюссельдорф по 6 параметрам. Поставила баллы каждой. Где-то победила Германия, где-то Англия, но в целом мне кажется, что я нашла свой баланс здесь, в Лондоне. Конечно, это мой личный опыт спустя почти 2 года в Германии и только 3 месяца в Великобритании. Возможно, ваш будет совсем другим. Но мне, правда, очень интересно, что думаете вы, из какой вы страны, как давно в эмиграции, что вам нравится в вашей стране, что раздражает. Напишите в комментариях, я читаю все и всем стараюсь отвечать. Ну и если это видео было вам полезно и интересно, поддержите его лайком и подпишитесь на канал. У меня здесь еще много видео про иммиграцию, Лондон и жизнь без розовых очков. До встречи в новых видео и пока!